Всем привет, друзья-боксерчики! Сегодня тема у нас подготовка к бою. Очень важные психологические моменты, которые нужно собрать для того, чтобы правильно настроиться на бой. Не забыть материал, который готовился к бою. Ну и вот эти вот моменты, которые определяют очень тонкие настройки, мотивация, зачем нужно, к чему это все приведет и почему нужно. Очень часто задавали вопрос такой интересный. Отличается ли подготовка бойца топового уровня и новичка? Ну, как бы, конечно, отличается. Задачи разные. Моменты схожие есть. Есть моменты, которые, ну, прям один в один, что у новичков, что у профессиональных бойцов схожие. Но все равно подготовка, она отличается. Когда по первому уровню вот идете, настраиваетесь на бой, вот некоторые моменты просто не знаете. Не знаешь, к чему готовиться. Поэтому зачастую подготовка происходит, будь что будет. То есть вот как оно пойдет, так и пойдет. У профессиональных бойцов, которые уже бывали, скажем так, в боях, и в бою было нелегко, тяжело было. То есть вот это очень сильно врезается в память. Потому что после боя ты все равно начинаешь разбирать, что у тебя получилось, что не получилось. И профессиональным бойцам немножко проще в этом смысле, потому что они знают, что им надо сделать, что они умеют делать, что нужно сделать для того, чтобы победить. То есть вот такие вот моменты. У новичков больше вот этот момент собраться, выйти, то есть в поединок, и посмотреть, что там происходит. Потому что, еще раз говорю, каждый бой уникален, нет второго боя. То есть не будет уже, как это сказать, ты назад ничего не отмотаешь. То есть все вот как оно произошло, так оно и произошло. И все основные настройки делаются уже на следующие поединки, на следующие сложные моменты. Здесь вот мне тренер вот такие вещи вот подсказывал, ну простые. Вот я когда готовился к поединкам в самом начале, и вот у меня постоянно вот это чувство неуверенности было, что я еще не готов. То есть мне надо еще протренироваться, мне надо больше функционалки, мне больше силы надо, там, выше скорость надо поднимать, надо вот это проработать. Ну, тренер подходит, ну что, готов? Не готов. Вот неделя, другая уже все, ничего не получается. То есть думаешь с как бы таким моментом, что тебе становится не то, что некомфортно думать об этом, а ты все больше и больше вот это вот кольцо мышления замыкаешь на том, что ты не способен выйти на бой. То есть себя просто вот так вот ограничиваешь, ну никак. Не могу я собраться, не могу даже вспомнить что-то. И вот чтобы как бы не готовилось у меня все в минус шло. То есть я не мог никак вот собраться. И тренер так очень легко как-то так вообще говорит, ты представляешь, говорит, вот что это такое выйти в бой, биться, когда ты слабо себе это представляешь. Это то же самое, что возьми вот шпильку и попробуй ее в розетку засунуть. Что будет? Очевидный ответ. И шарахнет так, что мало не покажется. И когда твой мозг это осознает, что тебя шарахнет, будь здоров, и ты к этому готов, что тебя током ударит. Ну, представляешь, какое отчаяние должно быть, чтобы вот на это решиться. И другой момент есть. Если у тебя задача стоит, все-таки задача стоит засунуть шпильку в розетку, то подумай, чтобы тебя током не ударило. И вот в этом и есть вся подготовка. Что у тебя неизбежное, бой это неизбежно, что тебя будут бить, тебе будет больно, тебе будет страшно. Будет много моментов, которые чисто психологически у тебя, ну знаешь, ну как это сказать, когда на глазах у всех тебя там разматывают, ну, расшивают, грубо говоря, везде тебя пробивают, это еще хуже как бы выглядит. Но есть нюанс. Когда ты начинаешь думать об этом, чтобы тебя током не ударило, начинаешь вспоминать, что есть такие вещи, как, например, изоляция. Ты можешь изолировать, чтобы тебя не пробило током. Верно? И вот отсюда начинается совсем другой поиск, чтобы вот эти вот кольца как бы мышления, неправильные кольца мышления разорвать, вот нужно звено, которое все изменит. Вот, например, вот думаешь, вот я не готов, ну вот у тебя вот все вот это вот крутится вот по одной пластинке. Да. И тут раз, а в принципе, а почему ты не готов? Ты тренировался по 6 часов каждый день, бегал там непонятно, километровые там, не знаю, эти кроссы.
пока бегал настраиваться, 1000 раз ты представлял себе ситуацию. Много раз ты себя видел в зеркало, как ты можешь это свинтить, схитрить. Много раз ты себя, ну, как это сказать, внутри интуитивно готовил. И начинаешь так, хорошо. Это говорю, вот, очень мудрость тренера очень-очень сильно помогала. Он мне сразу, ну, а что ты знаешь вообще про бокс? Вот что ты знаешь? Вот ты выйдешь. Что ты умеешь? Хорошо. Прямой удар. 21 модификация. Что такое прямой удар? Прямой удар самый быстрый. Прямой удар всегда с дистанции. На прямой удар не подойдешь. Прямой удар сам по себе легко бьется, хорошо ставится из любого положения. И у него очень-очень много форм, откуда ты можешь его ударить. Дальше. Какие ты знаешь защиты от прямого удара? То есть у тебя врубается система, то, что ты уже знаешь. То есть это как вот классы. Первый класс, второй класс, третий класс и так далее, и так далее. Так, от прямого удара есть 28 защит. Какие защиты? Есть защиты ногами, руками, защиты телом. Все это может комбинироваться. То есть если он бьет прямой так, ну, по таким градусам, ты делаешь подставу. Под другим градусом ты делаешь уклон. Зачем эти вещи нужны? Чтобы открыть возможность для контрдействий, для контрударов. Тут начинает развязываться целый клубок. Дальше начинаешь в памяти перебирать. А боковой удар, что это такое? На какой дистанции он разит? Какие сильные стороны у бокового удара? С какого положения? В какой момент его лучше включать? Как его лучше спрятать? То же самое про защиту от бокового удара. И так доходишь, удар снизу, потом вот комбинированные серии удара, как ты их бьешь, на какой скорости. То есть ты вспоминаешь те уроки, которые у тебя были на тренировках. И вот очень важный момент. Подготовка боксера начинается на тренировке. То есть вот этот вот момент боя ты постоянно должен осознавать на тренировке. Вот ты тренируешься, тяжелая тренировка. Вот не тянешь физуху, функционалки вообще ноль. В чем проблема? То же самое будет в бою. Ты будешь вот застигнут вот в этом положении. И тебе вот это вот кольцо мышления, нового мышления, надо зарядить его, сразу уже как заложить его в подсознание. Что вот от такой ситуации есть вот такая ситуация, но ее реально надо протерпеть. Чтобы ты в бою выдержал, какую часть надо правильно перераспределить. И вот если берешь ты топовых, например, бойцов, то там уже стратегия рулит. То есть если в первой части, как новички готовятся, им важно успокоиться материалом, который они знают, чтобы они вспомнили, что можно сделать, например, удар снизу или там какую-то комбинацию. У меня, кстати, по этому поводу был такой смешной случай. То есть я вытачивал на тренировке комбинацию, очень сильно хотел ее ударить, потому что постоянно выходил, у меня получалось 2 прямых, 9 боковых. То есть в основном все мои как бы настройки в самом начале кончались все равно дракой до первого удара. То есть, да, все, я настроил, сейчас буду хитрить, мутить, только вышел, бам, пропустил, все, забыл, понеслась драка. И вот мне тренер, ты должен работать комбинациями, сериями, комбинациями, то есть одиночные удары вообще исключить там и так далее, и так далее. Я, хорошо, какая будет комбинация? Он говорит, ну давай, самая вот убойная комбинация, начинаешь слева, то есть левым прямым, потом с этим левым прямым делаешь проход поближе, 4 снизу удара, то есть корпус, голова, или там 2 корпус, 2 в голову, или можешь чередовать их. И потом переходишь 2 боковых, потому что как бы свел ударами снизу соперника, свел руки, сбоку зашел, 2 боковых, оттяжка и прямой. Я ее выгружал на месяца 3, я каждую тренировку, бам-бам-бам, там наработал, ну все исключительно. Выхожу в бой, не получается серия, вообще даже выйти на нее не могу. Второй бой, думаю, все, во втором бою точно ее доработаю. Начинаю работать, левым цепляю, попадаю, первый удар снизу, соперник падает, а у меня автоматом еще выдает. Снизу, сбоку, оттяжка, прямой. Ты представляешь, как посмотрели все? Рефери вообще, ты что делаешь? Соперник уже лежит, и я там все дорабатываю, это по воздуху. Тоже как бы минус, тоже в память это все врезается, то, что не нужно делать. И ты от этой мощной комбинации берешь только один какой-то всего лишь элемент. И если ты прям зарядил, вот я вот в этом бою буду делать вот только так, да он может не сработать так. Вот в топе, когда уже ты работаешь, когда у тебя уже есть принципы вот, определенные, вот, стратегии,
как ты выстраиваешь их, что вот так или вот так нельзя. Что ты берешь что-то усредненное между вот этим вариантом и вот этим вариантом, и он, возможно, у тебя прокатит. Это тоже момент надо учитывать. И вот ты когда стратегию свою складываешь, хорошо, когда ты соперника знаешь, да, изучаешь соперника, там, наблюдаешь за ним, так, ага, он быстрее тебя, или, например, он сильнее тебя, то есть тебе уже эти данные известны, да, и ты уже соизмеряешь, чем его можно взять, как ему ловушку поставить или капкан его поставить, чтобы его туда заманить. Это совсем другое размышление, это совсем другой уровень подготовки, потому что это готовится месяцами. То есть ты вот так вот раз, два, три, тох, тебе дох, все, установка есть, пошел в бой, оно не будет так работать. Очень часто, вот особенно в самом начале, как это правильно сформировать, важно успокоиться перед боем. Потому что хорошо, когда знаешь материал, например, все свои удары, все свои защиты, все свои формы, где как их применяешь, то есть уже были какие-то первые учебные спарринги, подводящие вот эти вот моменты, там голова, корпус, когда все вот это уже более-менее у тебя оббито. Так представление легче, вот по представлениям уже программу накидывать. Поэтому вот первые такие установки тоже глобальными становятся. Потому что ты выходишь, не с точки зрения тебе нужна победа там, вырвать победу любой ценой. Или там проигрыш, там, поражение, там, ну и так далее, так далее. То есть не на этом заморачиваешься. Заморачиваешься, выйти надо попробовать, что получится, что не получится, чтобы вот твое мнение стало уже объективным. Еще раз определение боя мой тренер давал, что это сталкивание мнений. Этот думает, выходит, побеждает тот, чье мнение максимально приближено к действительности. Поэтому, то есть ты в своей подготовке должен уже, как бы превосходить соперника, то есть больше его взвесить, то есть правильнее его взвесить. Поэтому вот первые бои это все-таки выжить. И все связано вот с этим, с первыми ощущениями. А бои, которые уже, по крайней мере, как у меня было уже где-то после 30-го, там, 40-го боя, когда я уже понял, что я могу делать, чтобы уже легче было стратегию строить. Уже работа тренера была, когда он мне подсказывал, что вот здесь ты затягиваешь движение, здесь наоборот ты чересчур быстро идешь, сам за собой не успеваешь. Такие вот моменты. Это как бы рабочие уже. В первых боях важен момент наблюдения, изучения, в том числе изучения самого себя. Насколько тебя хватит, грубо говоря, там, сколько у тебя бензина, там, какой заряд у тебя, там, скорости, резкости. Потом, замечает ли тебя боксер, твой соперник. Ты делаешь какое-то движение, реагирует ли он на него или нет. Вот эти вот моменты, они первичны. То, что касается стратегии уже конкретно, это вот для топовых бойцов, когда ты все по раундам выстраиваешь, это совсем другая подготовка. То есть ты проводишь первый раунд. Первый раунд. Зачем тебе знание там прямого удара и защита от него? Потому что это первый раунд. То есть в основном ты на прямых стоишь, ты изучаешь соперника. Вот у меня очень интересно там тренер делал. Я агрессивный был боксер, то есть быстрый, агрессивный. И мне сразу хотелось, пока вот есть силы, взять реванш и в первом же раунде все закончить. Но, как правило, это все выглядело непонятными какими-то бросками, столько сил тратилось в первом раунде, и уже ко второму раунду сдыхал полностью. То есть весь вырабатывался. Второй раунд выходишь, уже не знаешь, что делать, уже все сделал, уже все постарался, силы нету, ничего нету. Уже внимание не такое, замедляется начинаешь, уже ошибки начинаешь как бы, сам генерировать свои собственные, что никогда бы не сделал при, скажем так, высокой концентрации. У меня просто тренер делал. Так, первый раунд ты вообще не бьешь. Как не бьешь? Вообще не бьешь. Все на себя принимаешь, ходишь, уворачиваешься, уклоняешься. Зачем? У меня манера и поведение, то есть мой генотип, он быстрый, резкий, то есть, как это сказать, сама стратегия, то есть агрессора, вот она такая, я не смогу сдержать себя, я про удар пропускаю, все забываю. Нет, и все, короче, вот первый раунд ты проигрываешь. А во втором раунде, уже из-за того, что ты как бы успокаиваешься, ты начинаешь боксировать. Для меня слово боксировать вообще сложная вещь была. Потому что боксировать, это ты уже думаешь руками. Это когда ты уже, у тебя все интуитивно делается, когда ты собираешь
комбинацию вот буквально за 1/6 секунды. Там раз, вот такой вариант пройдет. Вот такого еще не было момента. Поэтому, да, приходилось вот выполнять установку тренера. Весь первый раунд я в себя собирал, и бывало там счет уже такой разгромный, что там, ну, во второй раунд уже смысла не было выходить. Но чисто стратегически силы были сохранены для второго раунда. Вот именно сила желания ударить или сила желания что-то вот как-то так извернуть, чтобы, ну, в конечном итоге вот этот маленький отрезок выиграть. Поэтому в моем случае я понял, что как бы придержать себя с одной стороны, это даже полезно. Да, ну, били, было больно, ну, пришлось немножко потерпеть, но тренировки тоже непростые, тренировки тоже тяжелые. И получается, что, выходишь во второй раунд, а у тебя план появляется. План какой? Больше не пропускать, задача бить. Из-за того, что соперник-то твой тоже подсел, батарейки подсели, и он в первом раунде, как бы, ну, как это сказать, много сделал для того, чтобы, ну, как это сказать, устал, одним словом. Раз, и бой был выигран. Дальше вот я к этой стратегии, ну, как бы уже привык, и уже специально, как бы делал, ну, похожие вещи. И потом, уже когда подрос, уже серьезные бои были, и я никак не мог выйти вот с этого состояния первого раунда. Я не мог в первом раунде вообще ничего делать. То есть, ну, просто в ступор входил. И даже некому было сказать. Уже тренера уже не было, уже был другой тренер. И вот у меня секундант был очень хороший. Он говорит: слышь, говорит, у тебя, говорит, стратегия, говорит, такая интересная. Говорит, первый раунд полностью в ноль продуваешь, а на втором раунде, то есть, включаешься и выигрываешь. А я признался просто. Говорю, ты знаешь, говорю, в первом раунде реально собраться не могу. Никакая не стратегия, просто собраться не могу. То есть не получается вот так вот скомпаковать материал, чтобы вот выйти, и надо обязательно сначала пострадать. Он послушал, он говорит, знаешь, говорит, а ты попробуй, говорит, сразу со второго раунда. То есть первый не терпеть уже, а сразу со второго раунда. И вот она как выключатель, точно, раз. И все то, что было у меня в первом раунде, я собирал. Вот эта боль, страдания, да, когда тебя бьют, ты не можешь, не успеваешь ответить, все вот это, да сколько можно терпеть и так далее, и так далее. И он чисто психологически в голове первый раунд раз проигрался. И во второй раунд я уже выхожу, я понимаю, что это первый раунд, но я веду себя как во второй. То есть разум был обманут. То есть вот эти вот маленькие такие обманы разума, то есть ты сам себя обманываешь, настраиваешь себя, что вот да, я устал, как будто бы, но ты еще не устал. И вот интересные вещи в бою вот были замечены, прям вот когда на взрыве работаешь, да, вот видишь, короче, движение замаха и уже боль чувствуешь. То есть удар еще не прилетел, а ты уже чувствуешь, как оно заболит. Вот эти вот ощущения тоже важно сохранить, потому что они тоже помогают в подготовке. Ты глаза закрываешь и полностью себя видишь, всю картину своих действий. Вот к этому надо прийти, этому тоже надо учиться. И учишься постепенно от боя к бою. Очень важно перед боем провести, ну, как говорят, беседу. И очень важно после боя провести беседу, чтобы вот с тренером буквально разобрать, почему не получилось, что надо добавить в тренировке, чтобы получилось, какие комплексы надо изменить, вообще некоторые комплексы убрать, и так далее, и так далее. Поэтому тема эта очень-очень интересная. И вот эти вот, мне еще раз говорю, вот эта вот разница от головы до сердца, примерно где-то около 40 сантиметров. И очень часто разум не позволяет нам, ну, как вот, ну, правильно, очень тонко продумать, потому что сердце не чувствует. И наоборот, когда сердце сильно чувствует, оно затмевает разум, убирается, логика пропадает в движениях. То есть ты очень эмоционален, понимаете, неплохо, но вот пропадает вот этот творческий момент из головы. Очень важно, чтобы у тебя и голова настроена была, то есть все с точки зрения твоей, ну, механической мысли, то есть расчетов, подборов, ударов, там, и дистанции, там, и так далее, и так далее. И очень важно, да, чтобы у тебя вот это вот понимание твоих эмоций подстегивало твое, ну, логическое, как сказать, вот это вот изображение, чтобы, если, например, ты на порядок, ну, хочешь быть смелым, то пища для этого тоже должна быть.
И пища, ну, должна быть такая очень логичная. То есть к чему тебе смелость, зачем она? То есть к чему может привести она тебя? То есть тоже надо понимать. Поэтому когда ты, ну вот у нас говорят, сердце тоже думает, как ни странно. То есть ученые там до сих пор спорят, в общем, нашли какие-то клетки там в сердце, которые тоже могут думать. Ну, они не так, как нейронные сети в голове, но все равно вот бывает, чувствуешь ты настолько глубоко, вот прям ощущаешь, что даже не понимаешь то, что, ну, ты думаешь. И наоборот, когда ты думаешь очень-очень точно, начинает сердце болеть. Прям вот переживать начинаешь. То есть, понимаешь, две вот эти вот вещи. Разум, да, и ощущения твои, которые вот, ну, душевные. Вот почему и вовлекается все твое состояние в процесс настройки к бою. Потому что разум и сердце надо, ну, как бы соединить, чтобы это одно целое было. Потому что разум говорит тебе, ты не готов. А сердце, например, говорит, ты готов еще как. Потому что вот за это, и за это, и за это, и за это, там, и за Вьетнам, и за Хиросиму, за колорадского жука, в общем, за все ты должен как бы, ну, ответить. То есть, понимаешь, и вот эти вот состояния ты когда раз балансируешь, вот уже легче тебе будет в бою. Вообще это целая наука. У каждого тренера есть свои определенные приемы. Вот новичков ты собираешь, да, твоя задача включить им вот это вот все, чтобы они начали думать, чтобы интеллект начал у них развиваться. А без эмоций ты его никак не включишь. С другой стороны, если это топовые бойцы, там реально шахматный разбор. Здесь ты не доступил, здесь переступил. Там каждый сантиметр может играть роль. Почему не идет удар? Как он тебя провалил? И там тысяча вопросов, на которые ты должен ответить. Это тоже нужно. Потому что если ты не ответишь на эти вопросы, ты не готов. Не готов по какой-то из сторон. Да, функционалка, все хорошо, но если голова у тебя пустая, ты выходишь с пустой головой, но тебе так туда насуют. Просто, ну, мало не покажется. Поэтому, конечно, подготовки, они отличаются. Много схожих вещей. Потому что как в первом случае, так и в последнем случае ты все равно боишься разобраться, например, со страхом. Что топовый боец, что новичок одинаково борется с этим. Одинаковые переживания. Например, ну что еще схожее у новичков и топов, это первое, наверное, вот это дыхание, когда ты уже выходишь, у тебя уже все, вот буквально секунды остаются до поединка, и вот ты начинаешь вот этот момент фокуса ловить, бьет очень сильно адреналин, вот, и ты с этим адреналином борешься. Вот как в первом, так и во втором случае одинаково. Просто во втором случае ты уже понимаешь, что это не страх, а это адреналин, который тебе надо преобразовать и который тебе надо использовать. И тогда первый раунд у тебя станет и второй, и третий раунд. Потому что вот эти вот нюансы технические, что вот в первом бою, ну, в первом раунде, да, ты держишь соперника, то есть не подпускаешь его, потому что удары сильные, нужны длинные удары. Во втором уже успокаиваешься, и тут уже подключаются к длинным ударам более такие, как бы суровые боковые удары, средней дистанции. На третьем раунде ты снизу уже работаешь, уже клинчуешь, уже где-то вяжешься. То есть разные моменты по раундам. И постепенно их прогоняешь. В совокупе, конечно, это уже когда все у тебя связалось, все у тебя уже настроилось, да, оно выглядит очень-очень впечатлительно. Ты уже выходишь уже заряженный, уже весь идешь. Тебя ведут, там, например, уже к рингу, да, и у тебя уже все, процесс уже пошел. То есть ты себя уже ни развернуть, ни повернуть не можешь. Там надо уже держаться за то, что ты придумал. Еще раз, в ринге ты один, нету ни тренера, никого нету, нету помощников. То есть ты надеешься только на свои мысли, только на то, что ты реально подготовил. И по этому поводу у меня тренер очень часто любил говорить, что я это всего лишь голос из зала, но тебе надо научиться слышать этот голос из зала. Ну, очень часто вот такие ситуации были. Не знаю, что делать, все, короче, ступор. К сопернику вхожу и не знаю, какой удар. Не вижу, не понимаю, какой удар бить. Слышу где-то там из зала, тренер там орет: дай вдых ему. А я уже понимаю, с тренером работали. Левый в печень, правый вдых. Что надо сделать? Надо сделать просто двоечку. Врубился с ним и левый в печень, правый вдых. Все, выиграл. То есть вот такие вот вещи. Потому что тренер, когда ты в бою, это 90% наблюдения со стороны. И 10% это тебя. Когда вы тренируетесь, получается наоборот. Тренер тебе показывает путь. Вот смотри, видишь, например,
боксерский мешок. Бей его вот так, и будет успех. Надо научиться. То есть вот этот вот союз. Здесь ты 90% делаешь, то есть 90% ты работаешь, сам работаешь. Только для того, чтобы потом реализовать все вот эти вот вещи уже в бою. Поэтому тут меняется 10% на 90, 90 на 10. В тренировочном процессе ты все выполняешь. То, что тебе сказал тренер. А в бою ты все это реализуешь. И поэтому, если тренер тебе подсказывает, вот очень важный момент секундирования. У меня Валерий Александрович Кошкин, первый тренер был, он вот так передо мной садился, а первый раунд, представляешь, вот такое дыхание просто дикое, ничего не понимаешь, там секунд 20 он просто молчал, ничего не говорил, там что-то вытирал, что-то смотрел, там что-то воздухом, там дайте попить, там раз. А потом ему 10-15 секунд надо было, чтобы меня настроить. К нему не прижимайся, или наоборот бегай от него. То есть он простой совет давал. То есть явный, вот то, что вот сейчас нужно. Не стратегический там план, что вот это ты не выполнил, или вот это выполняй, или что мы сюда вообще пришли. А он действительно помогал. И я ждал, когда он мне скажет, что делать. Спокойнее, успокойся. Будет еще время, и ты сделаешь свою любимую комбинацию. 2 прямых, 9 боковых. Еще один тоже момент. Это тоже тренерская установка была такая. В бой выходишь, ничего не получается. Ну, что делать? Не можешь боксировать? Не могу боксировать. Ну, тогда просто подерись. Просто подерись. Вот и вся твоя стратегия. И вот из таких вот моментов, как бы, да, тут понял, как делать, оно и собралось в целом. Поэтому, чтобы собрать боксера, некоторым нужно, говорю, до 100 боев. Некоторому нужно больше. Некоторым, вот говорю, у меня мальчишки там 30-40 боев, он уже все, он уже понимает, о чем речь. То есть не надо там 200-300 там боев там шкалить его и так далее, и так далее. Если чрезмерное волнение, то есть как уйти от этого чрезмерного волнения, чтобы вот ночные бои не вести. Потому что мальчишки горят, и у меня тоже было сколько раз, и не спал всю ночь, а где-то что-то в голове там боксовался. Еще раз смотри, чтобы успокоиться, правильно распределить вот этот сам процесс мышления, вот эти кольца мышления, да, вот они цикличны. Ты над одним циклишься, потом над другим циклишься, потом еще над одним циклишься, и потом собираешь это в одну картину, у тебя получается одно кольцо правильное, то есть правильного размышления. Ты должен вспомнить весь материал, который ты знаешь. Вот это успокаивает. То есть ты не думаешь, как ты будешь выглядеть, а ты вспоминаешь материал, который ты прошел. Что такое удар, что такое защита, что такое там, я грубо там контрдействие или там контрманевр какой-то, или что-то связанное там с передвижениями, с перемещениями. То есть это все должно быть у тебя в голове уже четко. То есть ты должен это знать, помнить это всегда. Потому что, еще раз говорю, если ты не будешь об этом думать, что ты умеешь или что это такое, оно у тебя не будет воспроизводиться. То есть мы выдаем то, что мы в себя погружаем. Вот почему вот подготовка боксеров, она такая глубокая, она может быть несколько месяцев. То есть я вел мальчишек, 3 месяца у нас подготовка к бою была. 3 месяца мы каждый день говорили о том, что мы можем, что нам нужно, чтобы еще научиться. То есть это постоянный мозговой вот такой вот штурм. И, конечно, когда ты в подготовке сильно волнуешься, и ты вспоминаешь вот это вот к этому, конечно, это как перед экзаменами у тебя идет волнение. Но побеждает, еще раз говорю, хорошо выученный материал, прям выученный. Не зазубрил ты, а вот прям знаешь этот материал. Он на меня идет, например, с прямым ударом. По-любому все начинают, примерно одинаковые схемы. Начинает кидаться. Ты начинаешь тут же показывать ему, что ты не осел, тоже начинаешь кидаться. Вот здесь начинается игра. Как он только на тебя кинулся, дай ему, пусть он поработает, да прикинься ослом. Да, вот первая стратегия, да, вот прикинься слабым. Приучи его, что пусть он посмелее, поближе к тебе подходит. Потому что дистанцию, еще раз говорю, в первом раунде мальчишки, они просто не втыкают в это. И они вот эту вот дистанцию стараются удержать, они боятся просто подойти друг к другу. А потом, когда уже все, уже устало, все, да уже пошло, все. Вот, и начинаешь сближаться, клинчевать и так далее, и так далее. Очень аккуратно надо к этому подходить. И с волнением, справишься. Безусловно, опытностью своей. Просто, я сделаю это, не сделаешь ты этого.
У тебя в памяти это предыдущий бой, верно? Вот проиграл ты или выиграл, ну, какие-то вот сладкие моменты, горькие моменты, ты их же, ну, как бы о них задумываешься. Ты не задумываешься, какой у тебя будет этот бой, потому что его еще не было. Но ты хотел бы, чтобы вот в этом бою было бы по-другому. Например, что ты никогда не не подскользнулся, не провалился, не промахнулся. Ты, конечно, хочешь этого. И наоборот, ты хочешь, чтобы соперник всегда промахивался, в тебя не попадал или попадал не сильно, не больно. То есть прийти к такому смягчению, чтобы ты не страдал от этого. Конечно, все этого хотят. И вот это вот противостояние мнений, вот эта вот борьба, вот это впоследствии это становится таким интересным делом. Вот когда уже стратегию выстраиваешь, это вот, ну, доходит до того, что мальчишки рвутся в бой. Прям, ну, когда у меня будет бой, ну, когда? У меня тоже такое было, что я прям рвался. Я понял вот этот кайф, вот я вкусил вот это, да, ну, как боксеры говорят, вкусил кровь, понял вкус крови, да, что это такое, что со мной происходит. И как оно, знаешь, ну, вот, оживляет тебя, то есть, ну, вот, все оживляет в тебе. Азарт, интерес, столько моментов очень-очень сладких. И ты говоришь, а что я раньше-то так боялся, если это так реально прикольно? Прикольно как бы хитрить, прикольно, ну, вот, где-то там разводить соперника, это же круто. И в слезах сокрыто наслаждение. Мой скромный дар и счастье друзей. И пострадать надо, и повеселиться надо. Тогда в тебе будет уже вот эта объективность, и тогда в тебе будет вот этот вот правильный посыл. Потому что мотивация – это твоя мотивация. Не тренер тебя мотивирует, а ты сам себя мотивируешь. Тренер задает тебе просто вот горизонт, градус, там, может быть, какую-то подсказку, чтобы тебе легче было, чтобы больше шансов у тебя было на выигрыш. А мотивация, она все равно самомотивация. Зачем ты? За что ты бьешься? Вот в советское время очень часто я слышал, вы советские боксеры, вы советские, то есть ты представляешь кого-то, то есть ты не за себя бьешься, потому что за себя ты можешь, ну, ты должен, грубо говоря, мне 3 рубля, да я тебе прощу и биться не буду, понимаешь, я могу простить. А если, например, за страну, то ты простить уже, ты, ну, уже бьешься за страну, ты уже не за себя бьешься, поэтому простить ты уже ничего не можешь. Ты как представитель. И совсем другая мотивация. То есть я проиграть не могу. Почему? Потому что вы советские боксеры. Очень интересные темы. Мы обязательно как бы продолжим. И в будущем будем говорить о подготовке боксеров к поединкам и к первым боям, и к самым важным боям, то есть топовым боям, чемпионским боям. Очень это интересно. Ну и в этом и есть как бы предмет наш, бокс. Его надо изучать. И подготовку надо тоже изучать. Вот если так случилось, что у тебя череда проигрышей, то есть один проиграл, второй проиграл, третий проиграл, ну никак выиграть не можешь. То есть не можешь вылезти из этого вот, ну, как бы, ну, такие вот обстоятельства. У меня, кстати, тоже было, я несколько боев сразу проиграл, и очень сильно по психологии, прям очень сильно это било. Что у тебя пропадает способность какая-то, ты начинаешь уже, ну, как это говорят, в свои силы уже не веришь. Что это такое? Вот это все вот процессы, тренировочные процессы, потому что если ты проигрываешь бои, в этом тоже есть определенная стратегия. До определенного момента ты только проигрываешь, пока сам себе не скажешь «хватит». То есть надо что-то менять. И начинаешь тренировку менять в первую очередь. Если ты чересчур там, ну как это сказать, в защиту уходишь, то тебе надо, ну, поднимать вот эти вот моменты ударного характера. То есть, ну это опять-таки же сила тренера уже. То есть как он тебе это выведет все из этого состояния проигрыша. Потому что очень часто, ну и ко мне тоже обращались чемпионы, которые имели поражение. И не одно поражение, а там 2-3 поражения. И вот как им правильно вот эту вот настройку сделать? Там, с некоторыми все заново приходилось делать. Заново приходилось учиться думать, размышлять, искать вот эти вот моменты. Даже не все так однозначно. Поэтому, или наоборот, вот, постоянно у тебя выигрыш, ты уже начинаешь там звездить, уже нос начинаешь задирать. И начинаешь забывать, что на самом деле, как бы чуть-чуть ты зазеваешься, и тебя тут же, ну, так сильно как бы стукнут, что все это, ну, сломается. И большинство чемпионов, тоже один из таких моментов, когда сталкиваются с сильным проигрышем, они, как правило, не возвращаются. Все, достаточно. То есть нокаут выхватил и достаточно. Единицы, прямо говорю, единицы, кто из великих смог опять вот вернуться и опять добиться
результата. Тоже это все психологические моменты. Почему? Потому что, ну, пока ты, грубо говоря, не упал на ринг, ты не знаешь, что это такое, и ты не знаешь, как тяжело вставать, вот эта реабилитация, это все, ну, сложно, это сложно все опять запустить, весь этот механизм. Поэтому как бы есть нюансы. Но это все сугубо лично, идентично, как говорится. То есть здесь нету какой-то одной такой раз расчески, причесал и все одинаково. У кого-то все равно волосы или влево, или вправо пойдут. Поэтому как бы по аналогии подготовка, она всегда индивидуально делается. Всегда индивидуально. И это вот, ну, как говорят, ученик и тренер, они очень-очень сближаются в эти моменты. Потому что, ну, тренер пытается помочь, то есть и как бы, ну, вот самые такие из самых глубин, из своих достать вот этот вот материал, который поможет бойцу выиграть. То есть настроиться. Ну, такая близкая очень работа. Вот поэтому у меня, например, как тема начиналась, когда вот боев, я от тренера просто не отходил. А это как, а это как, а это почему, а это зачем, а вот надо еще это. И тренер уже расставлял, так это не надо, а вот это попробуйте, а вот за это зацепимся. Ну и таким вот образом производится подготовка. Поэтому, друзья, следите, наблюдайте за нами. Это не последнее видео про подготовку. Вот. Мотайте на ус, как говорится, и берегите себя. Добра, любви, до новых встреч.